Всем привет, драконята! Вы на канале Underlala Craft. Сегодня я расскажу о происхождении глаз бога электроперсонажей. В игре их сейчас 7, включая Архонта. В прошлых частях я разбирала истории происхождения глаз бога Анома, Гео, Пира, Крио и Гидра персонажей. Если вы их не видели, ссылка будет в описании под видео и в подсказке справа сверху. Не буду задерживать, поехали! Лиза – ленивый, но безгранично эрудированный библиотекарь Орда Фавониус, лучшая выпускница Академии Сумеру за последние несколько веков. Глаз бога – знак свыше тому, кого боги избрали переменить мир. Еще может быть, что это всего лишь шажок на пути к разгадке секретов волшебства. Для изучения магии необходимо понимать элементы, тем более, что практический опыт даст о них куда больше знаний, чем пыльные древние тома. Похоже, мне понадобится глаз бога. Стоило Лизе об этом подумать, как глаз тут же оказался в ее руке. С глазом бога Лиза получила искомые знания, но также она почувствовала, что в знаниях тех скрывается тайна. По неизвестным причинам боги дали людям ключ, способный изменить все, но чего это будет им стоить, не объяснили. Перед истиной в сердце Лизы зародился страх. Глаз бога на шее Лизы стал сладкой бездной, постоянно манившей в свои глубины. Поэтому иногда Лиза передавала свое понимание разного рода предметов тем, кого находила интересным. Наверное, она втайне надеялась встретить человека, который бы раскрыл ей истину за глазами Бога. Бэйдоу – капитан флота Южного Креста, пользующийся у жителей Лiyue всеобщим уважением, весьма рисковая и прямолинейная леди. В Лiyue и Инадзуме ходит поговорка «Его плавники бороздят дно», а хвост касается высоких гор. Давным-давно на берегу эту фразу разучили рыбаки и распевали ее снова и снова. Она расходилась все дальше, пока не стала популярной рыбацкой песней. Когда на море поднимается молочный туман и скрывает рыбацкие лодочки, из-за пелены его до берегов доносится пение «Его плавники бороздят дно, а хвост касается высоких гор». Это была колыбельная Бэйдоу. В Лiyue очень полюбили рассказывать историю о том, как властелин камня сражал морских чудовищ. Маленькая Бэйдоу такие истории обожала. Даже во сне ее не покидали мысли, как в один прекрасный день она увидит эту гигантскую рыбину. Но в тот день она напевала в совсем другом настроении. Когда поднимали паруса, пела вся команда. Совсем рядом под кораблем плыл Хайшань. Ужасно огромный и могучий, как божество, он походил на рыбу и дракона и легко поднимал 10-метровые волны. Любой человек их ремесла рано или поздно встречался с Хайшанем. Бэйдоу мечтала об этом с 9 лет и жаждала обезглавить его одним ударом. Каждая из ее многочисленных схваток с Хайшанем заканчивались неудачей, но сегодня все было по-другому. В руках у нее был лучший двуручный меч, а за спиной команда первоклассных моряков. Схватка кончилась только через 4 дня. В ход против чудища шло все – пушки, гарпуны, стрелы и канаты. Бэйдоу билась с запутавшимся Хайшанем до наступления темноты. Ночью Хайшань был опаснее всего. Команда держалась настороже и не осмеливалась сомкнуть глаз. Бэйдоу, стоя на форштевне, прислушивалась к ветру. Один удар, всего лишь один удар. Замерев, она ждала, пока ее ссек ледяной ветер. Забрезжили первые лучи рассвета, когда томимая голодом и жаждой Бэйдоу услышала в шуме волн перемену. Могучим ударом, способным расколоть комету, она разрубила голову морского чудища до самого ее основания. Небеса затряслись в раскатах грома, и прямо перед залитой с головы до ног кровью Бэйдоу ударила фиолетовая молния. Так, переливаясь ослепительными пурпурными разрядами, убийце драконов Бэйдоу был послан глаз бога. Подарок богов более ценный, нежели кровь дракона. Подарок под стать покорительнице гор и морей. Фишель – таинственная девушка, называющая себя принцессой осуждения. Она путешествует в сопровождении ворона по имени Оз и на данный момент является агентом гильдии искателей приключений. Итак, Оз – это всего лишь воображаемый друг, который существует в подсознании Фишель. Эта история начнется с королевской фамильной ценности мистического шара бездны, иными словами, глаза бога Фишель.
Когда ее желание признали, перед ней появился ворон Оз и глаз бога. В тот же вечер за ужином Оз замечательно поладил с родителями Фишель. «Мой король, моя королева, не сочтите за дерзость, но от ваших бобов не оторваться». «О, так вы накладываете себе побольше. Малышка впервые за 14 лет привела на ужин друга. Это так славно!» «Что вы такое говорите? Принцессе водиться с простолюдинами не пристало». Вот что тогда случилось. Похоже, что король и королева Нирваны Ночи приняли Оза за самого первого друга принцессы. Что же до веками проклятого искателя приключений, пришельца из других миров и странного вида живой консервы в обличии феи, они станут новыми друзьями принцессы еще не скоро. Кудзю Сара, генерал комиссии Тенрё, смелая и стремительная, как ветер, девушка, которая всегда держит свое слово. Прозванная верной божеству, она посвятила жизнь Сёгун Райден. Преследуемая Сёгуном вечность и есть вера, за которую она готова сражаться. Когда она получила свой глаз бога, у нее еще не было ни имени, ни фамилии. Она жила в тихом горном лесу, который с незапамятных времен был поражен великим злом, лишившим его прежнего покоя. Хотя она и обладала силой Тенгу, но была еще молода и не могла в одиночку противостоять монстрам. В результате одной из битв она была сброшена со скалы, предварительно повредив крылья. После падения с высоты, не имея возможности расправить поврежденные крылья, она, казалось, была обречена на смерть. Нет, это не может так закончиться. Я всегда верила, что смогу защитить это место своей силой. На рассвете следующего дня жители деревни, проходившие мимо, увидели ее лежащей на обочине дороги. Девушка была в плачевном состоянии, но никаких признаков катастрофы не было, поэтому они не знали, как она туда попала. Пораженные люди принесли ее обратно в город и немедленно сообщили об этом в комиссию Тенрё. Тогда глава клана Кудзю Такаюки, заметил светящийся предмет в ее руке – глаз бога. То, что многие желали, но немногие получали. Понимая, что этот ребенок привлек внимание архонта в столь юном возрасте, Такаюки поверил, что она дитя судьбы, посланная небесами в комиссию Тенрё. Удочерив ее, он назвал ее Сарой и стал готовить ее как универсального воина, требуя, чтобы она служила Сёгуну и сражалась за Инадзуму. Кудзю Такаюки верил, что вырастив такого превосходного генерала, статус и будущее клана Кудзю станут более надежными. И действительно, все, на что он надеялся, неуклонно сбывалось. Сара, вооруженная глазом бога, быстро отличилась, поднялась по служебной лестнице и стала самым молодым генералом комиссии Тенрё, как многие надеялись. Сара лучше других знала, что пережила то падение благодаря тому, что Архонт в тот миг посмотрел на нее благосклонно. Один лишь взгляд дал ей силу, которая поддерживала в ней жизнь. Все, что она имела, можно было назвать милостью всемогущего Сёгуна. Сражаться за Сёгуна. Сара считала, что это не было ее долгом или результатом планов ее приемного отца, а было ее истинным призванием. Рейзер – мальчик, живущий среди волков в Альфендаме у Манштада, вдали от цивилизации. Ловкий как молния, он комфортнее всего чувствует себя в дикой природе, сражаясь громом и когтями. Тот день, когда Рейзер получил глаз бога, он предпочел бы забыть. Тогда гремела и стекла тяжелыми каплями землю гроза. Маг бездны подкрался к Рейзеру со спины, схватил его и куда-то поволок. Стая волков поспешила ему на помощь и бесстрашно бросилась на обидчика, но каждого из них маг сшиб своими заклинаниями. Беспомощно наблюдая, как страдают его друзья, Рейзер, подобно загнанному зверю, издал мощный рев. «Лупикал!» Его наполнила безмерная мощь стихии, и по его телу пробежали яростные разряды. Он был готов защищать, он был готов мстить. Сорвав оковы, он поднял оружие. Неистовые удары электро ошеломили и сокрушили мага бездны. Но спасать павших компаньонов уже было слишком поздно. Хоть он и обрел глаз бога, но как обуздать такую силу Рейзер не знал. Много лун спустя он повстречал пурпурную ведьму, Лизу, и начал учиться у нее человеческим знаниям. Друзья, больно никогда. Я защищать их. Рейзер владел глазом бога все увереннее с каждым днем. Про себя он решился: я буду сильнее, стану самым сильным. И в момент опасности он обязательно защитит своих лупикал.
Кэцин – нефритовое равновесие группировки Цисинь в Лiyue. У нее есть что сказать против властелина камня, правящего Лiyue лишь словом. Но, оказывается, боги любят таких скептиков, как она. Она твердо верит, судьбу человечества должно решить само человечество, ведь человек лучше знает, что нужно его роду. Чтобы доказать это, она работает так усердно, как никто другой. Мало кто относится к глазам бога с непочтением еще большим, чем Кэцин. Она знает, что добилась всего упорным трудом, но окружающие приписывают ее заслуги глазу бога. Она невольно считала, что этот фиолетовый кристалл, что лишил ее заслуженной гордости, был вызовом и издевкой богов. Каким способом она только не прибегала, чтобы уничтожить глаз бога. На 3 дня и 3 ночи оставляла в огне, пыталась переехать полной камней вагонеткой и даже сбрасывала его с нефритового дворца. К сожалению, все попытки кончились провалом. Кэцин не хотела, чтобы он попал в дурные руки, и ей ничего не оставалось, кроме как с неохотой принять глаз бога. Со временем она стала его ценить. Кэцин поняла, что артефакт божественным сознанием не обладает, но может быть полезным во множестве дел, поэтому решилась активно использовать его силу. Важен не источник силы, а тот, кто его использует. Как бы Кэцин к глазу бога ранее не относилась, теперь он стал частью ее самой. Слава архонтам, что глаз уничтожить не удалось, иначе она бы точно пожалела. Эх, тяжело быть прагматиком. Далее возможны спойлеры, если еще не закончили главу «Всевидящий бог. Бренный мир». Сёгун Райден – самое могущественное и страшное воплощение Электро в этом мире, верховный правитель сёгуната Инадзумы. Обладая мощью грома и молнии, она следует одиноким путем, носящим имя Вечности. Перед тем, как навсегда перейти в царство Эфтюмии, Эй некоторое время размышляла, где бы ей хранить свое сердце бога. Она больше не нуждалась в нем, но такой важный предмет нельзя было просто взять и положить куда-нибудь. Вначале она хотела передать его в устройство для подачи энергии, но что бы она ни делала, ее техники никак не влияли на сердце бога. Потом она вспомнила о хитрой и умной Яемика. Ей нельзя было доверять, но во многих отношениях она была лучшим выбором. Услышав эту просьбу, Мика не могла не пошутить. «А ты не боишься, что я просто продам его?» «Ты понимаешь ценность сердца бога. Даже если ты продашь его, я верю, что ты обменяешь его на что-то равноценное, а это непросто». Неудивительно, если бы я и Мика когда-нибудь продала сердце бога, ее характер не позволит ей проиграть при таком обмене. Таким было молчаливое соглашение между двумя старыми друзьями. Я и Мика поняла намерение Эи и с улыбкой взяла драгоценное сердце бога. «Это твоя идея, не моя. Смотри, не пожалей об этом». Это были истории всех персонажей с глазом бога Электро на данный момент. Поставьте лайк, если вам было интересно и вы узнали что-то новое, а также подпишитесь и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить самые новые видео. Ждем новых Дендро-героев! А с вами была Эндерлала, всем удачи и всем пока!